Еще даже нет 9 утра. Я иду пешком, потому что лифт снова не работает. На самом деле он еще вчера перестал работать частично. Вот, то есть там табло, куда надо ключ прикладывать, не работало. Вот. Но сегодня на кнопках, рядом с кнопками, горит значок «Ремонт». То есть лифт полностью отключили. А у нас уволилась девочка, которая работала по выходным. Поэтому у меня сегодня будет не part-смен, а full-time смен. Так что да. До 10 вечера я сегодня торчу. Вот, но это не будет моим постоянным графиком, потому что у меня и так 4 дня подряд. И один из этих дней работать до 10 вечера я не хочу. Ну, типа, у меня будет в первый день 10 часов, потом 6, потом 13, 10, 7, 13, 7, я так не вынесу. Мне эти 13 надо как-то разбавить, немного уменьшить, потому что потом у меня будет всего один выходной и снова работа. Мне такое не нравится. Я не хочу жить в таком режиме. Тем более, что за один выходной на самом деле особо не успеваешь отдохнуть, потому что кучу дел по дому, еще каких-то дел вне дома. Ой, киса. Смотрите. Милашка. Но у меня ничего с собой пожрать нету. И времени, чтобы сходить в магазин и вернуться, у меня тоже нет. Иначе я опоздаю на работу, а опаздывать на работу нельзя. Поэтому, может, после работы, если она тут будет, не знаю, в общем. Он бедняжка мяукает. Все, я пошла. Ничего нового, просто все коробки решили упасть. Они тяжелые, я не могу их убрать. Вот, жду, когда моя сменщица придет, и мы с ней что-то будем делать. Так стирает вещи, не может домой. Быстро, пока никто